Надо, знаешь, типа вечеринки в Московской области. Недорого. Полный чиллаут. Ну как прикольно горит. Уложили все. Вот она. И реклама македонского вина. Вот это мы, вот этот на кол сажаем ведьм. Бочку с корнем. Корень зла. Вот он. Бочка вообще пипец мировая. Не, слушай, не берет камера. Так подгорает по-тихому. Вот песочек. Моря еще нету. Просто сенчурей выкатили 75 тысяч за море. Решил море пока не делать. Вот и все.